Привет, друзья! На улице метель. Послезавтра я поеду к моему двоюродному брату. Поэтому сегодня я сделаю бумажный теплый боди для моей малышки. Бумажный. Кстати, вот она. И будем разбирать ее вещи. Кстати, у меня этих вещей целая куча. В камеру даже, может быть, не влезет. Будем разбирать вещи, какие оставим дома, а какие понесем туда, в дорогу. Начнем с боди. Я уже сделала выкройку. Этот боди будет без заклепки. Кстати, ребята, помните, в прошлом видео мы делали вот этот вот боди заклепкой. Давайте раскрашивать. Этот боди с длинными рукавами. Этот боди, скорее всего, пригодится в поезд, потому что мы будем ехать в поезде в другой город. А на улице, как я показывала, зима. Он будет розовый. Начинаем раскрашивать. Верхняя часть готова. Приступаем к нижней. Приступаем к лицевой. Раскрашиваем носик нашего котенка. Этот бантик похож на бантик Hello Kitty. Я так специально сделала. Давайте этому котенку еще сделаем розовые щечки. Так даже лучше. Осталось сделать тени. Я воспользуюсь маркерами. У меня их 120 штук. У меня почему-то в наборе целых 2 белых. Начинаем тень. Начинаем делать тень. Вот так вот. Получается. Теперь я хочу сделать вот тут тень. Готово. Вырезаем. Готово. Давайте примерять на нашей малышке. Кстати, этот боди, который мы ей делали в прошлом ролике, ей очень идет. Кстати, сзади я должна приклеить двухсторонний скотч. Готово. Этот двухсторонний скотч нужен, чтобы мы могли одеть эту одежду на нашу малышку. Вышло лучше, как будто, чем в прошлом ролике. Я просто этот боди, который мы делали в прошлом ролике, сама придумала, а этот рисовала с гугла. Вот так и идет. Ладно, давайте не будем с вами тратить время, начинаем разбирать ее вещи. Вот столько у меня одежды. Конечно же, всю одежду я не утащу. Придется выбирать. Начинаем с боди. У меня их где-то, короче, сами увидите. Где-то 6, 7 или даже 8. Да, 6 боди. Где-то у меня был еще один боди, но я его где-то потерял. Сегодня утром, походу. Конечно же, я с собой возьму тепленький боди в дорогу. Ну, вот этот, который мы делали сегодня. Ну, и давайте выберем где-то 3, 2 для сна. Этот я точно не возьму, он не очень красивый. Ну, давайте вот этот и давайте вот этот. Это немного. Где-то 1, 2, 3, 4 и 5. 5 боди. Я с собой возьму. Сразу их откладываем. Конечно же, мы с собой должны взять ватные диски на экстренный случай, если надо что-нибудь у малышки потереть. Самое сложное выбрать 2 или 1 мягкую игрушку в поездку для нашей малышки. Блин, это так сложно. Ребята, а вы напишите в комментариях, какие 2 игрушки мне взять из этих 5. Ну, давайте вот этого он забавный комочком так сидит. Ну, или давайте вот этого. Тоже беленький. С коричневыми пятнышками, ушками и хвостик. Кстати, ребята, я тут тоже сделала тень, если вы видите. Здесь забыл. Слюнявчики. Этот я точно не возьму, он очень маленький и тем более не очень красивый. Кстати, я его первым рисовала. Давайте вот этот, с божьей коровкой и розовым контуром по краям. Куртки, зимние куртки. Это я не возьму, это весеннее. Это мужское, слишком для мальчиков, а наша это девочка. Ну, давайте выбираем из этих 2. С капюшоном в отдельности. Давайте на считалочку, я не могу из них обоих выбрать.
Чики-брики, пальчик выкинь. О, со слониками, так и думала. Значит, это откладываем. И давайте шапочку. Мы эту шапочку на мою малышку оденем и закроем капюшоном, чтобы ей было теплее. Она ж не будет в такой мороз без шапки, только с капюшоном. Она же еще без волос. Пустышка у меня только одна с пальмочкой розовая, как раз для девочки. Так что мы возьмем только ее. Была где-то еще синяя, но она где-то опять потерялась. Но я могу в следующем видео сделать где-то еще такие две или одну пустышку, если вы захотите. Кормительный столик у меня один, возьмем только его. Серенький с белым. Горшок. Детскую ванночку с уточкой. Навряд ли мы ее, наверное, возьмем. Но все-таки оставим напоследок. То есть на всякий случай. Беленькие носочки. Кстати, я их недавно сделала. Могу вам показать еще старые, если я их вот здесь найду. Шампунь. 12 месяцев, бэби. Ну, детский шампунь. Ограничение даже сделала, видите? Памперса я возьму 2, а на запас. Мало ли что. Детские чепчики. Давайте вот этот. Он более по-девчачьи. А этот как будто у бабушки какой-то. Горошек голубой. Йод на время экстренной помощи. Детские бутылочки, одна с цветочком, одна с розовым сокровищем, где написано «Наше сокровище». Возьмем вот эту, она более аккуратно сделана. Эту я крышечку тут я раскрашивала фломастерами и размазала черной линией. Так что мы лучше возьмем вот эту, карандашами нарисованную. И последняя детская еда фрутоняня. Возьмем 2 баночки, телятина с овощами и яблоко. Яблоко, кстати, любимый вкус моей девочки, то есть малышки. И сок мультифрукт, тоже фрутоняня. Хочу сегодня тоже сделать не только продукты фрутоняни, но еще и агуш. А на этом все, ребята. Вам понравился этот ролик? Всем пока-пока, до новых вам встреч. Пока-пока.